Ефесянам 6 глава. Ефесянам 6 глава, я буду читать 10 по 13 стихи. 10 по 13 стихи. И Библия говорит, запомните и отметьте, что я сказал, что Библия говорит, я не сказал Сандей говорит, я говорю Библия говорит. Поэтому давайте будем слушать то, что Бог нам говорит. Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Наконец, братья мои, и вы должны знать, что это включает люди с остров, укрепляйтесь Господи. Укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. 11 стих. Облекитесь во все оружие Божье, чтобы вам можно было стать против казней дьявольских. Потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века этого, против духов злобы поднебесных. 13 стих. Для этого примите все оружие Божие, дабы вы могли противостать в день злой и все преодолевши устоять. Я читал 13 стих еще раз. Для этого примите все оружие Божие, дабы вы могли противостать в день злой и все преодолевши устоять. Бог и Библия, поэтому я сказал, Библия сказал, ничего не скрывает от нас. Бог от нас ничего не скрывает. Бог говорит для нашей пользы. Ему не надо эти вещи, потому что у него там нету проблемы. Бог говорит ради тебя. Поэтому ты заинтересован в этом слове. Или, по крайней мере, ты должен заинтересоваться в этом слове. И заметьте себе одно предложение, которое очень интересно в этом 13 стихе, о чем я проповедую сегодня. Что ты сделаешь? Моя тема моей проповеди. Что ты сделаешь в день злой? Что ты сделаешь в день злой? Злой день. Что ты сделаешь? Библия говорит, что мы должны делать в 13 стихе. Для этого, потому что есть брань, который не против крови и плоти. Для этого, потому что есть начальство, которое невидимые нам. Для этого, потому что есть силы поднебесные, силы тьмы, которые противостоят людям здесь на земле. Для этого ты, как человек Божий, как верующий, как человек, который знает Бога, как человек, который считает Слово Божие, ты прими все оружие Божие, дабы ты мог противостать день злой и все преодолевши устоять. Что ты сделаешь день злой? И знаете, мы живем в этом мире. В этом мире
va переведешь, что это есть злой мир. В этом мире плохие вещи происходят. Даже если тебя люди не сделают плохо, или если даже тебя никто никогда еще не сделал плохо, или ты никогда не плохо никому еще никогда не делал, то хочешь не хочешь, есть некоторые злые вещи, которые обрушат на тебя, только потому что ты живешь в этом злом мире. В этом злом мире есть болезнь. В этом мире есть немощи. В этом мире есть проблемы, которые придут на тебе, хочешь, не хочешь, и которые независимы от тебя или от страны, где ты живешь, от твоей квартиры, от твоего имения, от твоего богатства или от твоей нищеты. Есть некоторые обстоятельства, от которых ты не можешь убегать или укрыться. Есть некоторые вещи, которые будут давить на тебя, которые будут принести тебе неприятности. Это день или подобные дни в жизни человека Бог называет, Библия называет день злой. И Бог знает, и Бог очень хочет, чтобы мы, как дети Божьи, чтобы мы знали, что такие дни бывают. Чтобы это не был сюрпризом для нас, чтобы это для нас не была неожиданность, чтобы это для нас не было сюрпризом, чтобы мы не сдались и не упали лицом на землю. Когда такие дни придут против нас, мы должны быть в готовности противостоять и устоять день злой. Поэтому Бог говорит, я прочитаю этот стих еще раз, 13. Для этого примите все оружие Божье, дабы, чтобы вы могли противостоять день злой. Я уже сказал, что Бог это не скрывает от вас. То будет день, или будут дни такие, дни неприятности, когда на тебя может обрушить вещи, которые ты не желал и не желаешь. То есть у всех проблемы, и у всех будут всегда проблемы. Но проблема с людьми в том, что они не все готовы встречать проблемы. Некоторые говорят, что да, поэтому я работаю с утра до вечера, чтобы зарабатывать себе деньги. Когда я буду богат, тогда я смогу встретить любые проблемы. Да, ты можешь встретить некоторые проблемы с помощью денег. Но большинство проблем, которые здесь на свете существуют, ты не сможешь решать. Даже с деньгами. Я могу сказать вам, что прямо сегодня есть много миллионеров, которые лежат в больнице. И врачи им говорят, жалко, но мы ничего не можем вам помочь. Ничем не можем вам помочь. Тебе надо сверхсилы врача. Тебе надо выше силы, чем силы врача, чтобы тебе помочь. Аминь. Поэтому я проповедую об этой теме. Что ты сделаешь в день злой? Упадешь ли ты? Видите, Библия говорит, что в день злой, чтобы преодолевшись, устоять. Это воля Божья для нас, верующих. Поэтому я проповедую эту проповедь сегодня. Что какой бы злой, какая бы ни была злость, какая бы ни была проблема, какая бы ни была трудность, какое бы ни было испытание или искушение. Чтобы ты мог сказать, но любое искушение Божьей помощью. И вместе с Богом я устаю. Чтобы в день злой устоять. Но просто так устоять невозможно. Ты должен быть подготовленным. Почему люди не устают обычно, когда давление идут на них, когда проблемы идут на них,
Когда бури землетрясения, этого мира идут на них. Когда болезни идут на них. Почему они умирают, почему они сдаются, почему они разочарованы, почему они в депрессии, почему они ничего не смогут делать. Потому что они не знали то, что вас учат сегодня. Потому что они не знали то слово Божье, которое ты знаешь. Потому что они не знают того Бога, который ты знаешь. Может быть, они говорят, что Он есть, но они лично с Ним не знакомы. Но Бог говорит тебе сегодня, что да, придет день, когда злость тебя больше не будет угрожать. Придет день, когда зла тебе не страшно. Придет день, когда болезнь тебе не страшна. Придет день, когда никакая проблема не приблизится к тебе. Но ты идешь к этому дню. Это там. Но пока мы с вами живем в злом мире. Мы с вами живем где? В злом мире. Мы с вами живем где? В злом мире. Поэтому мы должны занять свое место с нашим Богом, чтобы преодолевать во всяком обстоятельстве, во всякой ситуации. Аминь. Бог говорит, что чтобы это делать, чтобы преодолевать, и чтобы устоять, надо одеться во все оружие Божие. Аминь. У меня нет времени, чтобы полностью проповедовать, но я побегу по этим оружиям, чтобы вы знали. Очень многие люди спрашивают иногда. Ты видишь, почему вы не ходите в церковь? Они говорят, мне все хорошо, мне не нужно ходить в церковь сейчас, все в порядке. Бог меня исцелил, все хорошо. И по этой причине многие люди не ходят в церковь сейчас. Может быть, у тебя все хорошо. Давайте я буду говорить с вами так, по-прямому, хорошо? Возможно, что у вас все хорошо сегодня. Но знаете, что вы все еще живете в злом мире. Поэтому ты ходишь в церковь не настолько, чтобы разрешать твои настоящие проблемы. Как подготовиться и быть готовы всегда противостоять всяким делам дьявола. То есть, когда все хорошо с тобой, когда у тебя нет проблем, или когда у тебя есть проблемы, вот тогда тебе надо искать Бога, подкрепляться так хорошо, покачаться, или как вы говорите, покачаться, да, очень хорошо в духовном мире. Быть сильным в духовном мире. Чтобы тогда, когда дьявольские атаки придут на тебя, ты был готовым, встретить и устоять. Многие не понимают, почему мы ходим вместе, почему мы ходим сюда по четвергам, почему мы ходим в воскресенье, почему каждую неделю мы ходим, каждый раз, даже на ночные мы ходим. У тебя нет проблем, все идет хорошо. Вот тогда тебе надо больше заняться, чтобы когда дьявол придет любое время, чтобы атаковать, чтобы ты уже был насколько силен, утвержден, чтобы тебе упал. Только таким образом люди не падают. Только таким образом люди устают против злости этого мира. Вы не можете укрыться от этого. Вы не можете убегать от того факта, что этот мир лежит весь возле. На каждом шагу. Вы видите, вас 1000 человек здесь сегодня многие стоят, но вы ездили со всех районов, со многих районов Киева, да? Чтобы добраться сюда. И вы добрались сюда без проблем. Но это не со всеми, это бывает так. Я вам скажу что-то. Сегодня, только сегодня, пока мы ездили сюда, в библейскую школу, обратно,
И сюда сейчас мы видели, по крайней мере, по-моему, 10 машин, которые попали в аварию, тяжелейшие. Утром я не видел, но люди, которые со мной сидели, сказали, 3 машины прямо здесь, они очень сильно друг друга. Люди попадают в больницу, некоторые умерли, вчера то же самое. Когда мы обратно, после школы, опять 3 машины, то же самое, рана, кровь, так далее, больницы, смерть. Днем мы ездили в аэропорт и так далее, все то же самое, где-то сегодня только, где-то 10 таких машин. Тяжелейшими авариями. Но, представляете себе, это просто в городе. Это то, что я видел. Сколько я не видел, я не знаю. Но представляете себе, а здесь находится 1000 человек. Разными путями. Добрались сюда, и ничего с вами не случилось. Но это еще не значит, что потому что с вами ничего не случилось, что в этом мире уже нет зла. Есть зло, повсюду, даже если от вас не зависит, даже если от другого человека не зависит. Зло происходит автоматически, потому что это мир лежит во зле. Аминь. Поэтому любое время дьявол может тебе послать любую трудность, любую проблему, если не здоровьем, может быть финансом, если не с финансом, может быть с аварией, если не с аварией, может быть чем-то другим. Но что тебе делать в подобной ситуации? Бог говорит нам об этом сегодня. Библия говорит, оденься, припаявшийся во все оружие Божие. Какие оружия? Чтобы устоять. Библия говорит, чтобы устоять, ты должен быть одетым, ты должен принять все оружие Божие, чтобы устоять. Если день злой придет вдруг против твоей семьи, против тебя, что ты сделаешь? Послушай сейчас, ты должен это делать. Никогда уже пришла проблема, но до. Ты должен стоять в этом положении. 14 стих. Итак, братья и сестры, итак, станьте. Он не говорит, лежите. Вы должны стать. Станьте. Когда человек стоит, это значит, он еще под контролем. Он еще, на месте. Но когда человек уже все, человек уже упал. 14 стих. Итак, станьте, припоясавши чресла ваши истиною и облегшись броню праведности и обувши ноги в готовность благовествовать мир. А Божье всего возьмите щит веры, которым вы можете угасить все раскаленные стрелы лукавого. И шлем спасения возьмите, и меч духа, который есть Слово Божие. Я быстренько объясню вам, что это значит. Все оружия, которые здесь перечислены, да, это было то оружие, которое свойственно война того времени, когда эта Библия была написана. Сейчас оружие, которое мы используем, это другое, так? Это бомба и ракеты и так далее. Но тут это очень лучше, чем ракеты, чтобы это могло относиться к каждому человеку. Щит, меч и шлемы и такие вещи, это есть так, как воин одевается в эпохе Римской империи, когда это было написано. Теперь, первое, о чем Бог говорит вам, чтобы вы держали. Ну, там написано, что пояс истины, да? Но мы не будем говорить о поясе, вам не надо пояс. Но просто мы будем говорить истина. Пишите себя истину. Что такое истина? Дорогие мои, слушайте сюда. Первое оружие Божье,
который вам надо, чтобы устоять, когда день злой придет. Это истина. Что значит истина? Обычно, когда проблемы приходят на людей, неприятности приходят в жизнь людей, они или дьявол очень часто стараются удалить или уводить их от истины, чтобы они не понимали, почему это так. И кто из вас знает, что когда неприятности, обычно люди говорят, почему я. Это с вами когда-то было такое? Когда у вас проблема, почему я? Так? Это совсем так бывает. Почему вы задаете такой вопрос, почему я? Потому что вы думаете, что это несправедливо. Почему Бог допустил, чтобы это случилось со мною? Почему Он это не увел? Почему Он именно со мною? Он допустил, чтобы это случилось. Пускай это случилось с другим человеком, но не со мной. Хорошо, теперь послушайте. Истина заключается в том, и я вам скажу, что это вопрос, почему я, это не от Бога. Это дьявол засунул такой вопрос в голову. Потому что дьявол, во-первых, должен знать истину. Истину первое, которую должен знать, поэтому он говорит, поиск истины о том, что не Бог делал вам плохо. Пишите себя. Какая бы обстоятельства день зло, вы должны знать, откуда зло идет, не от Бога. Поэтому какое бы ни было искушение, испытание, трудность, вы должны знать истину. Истина заключается в том, что дьявол есть автор, дьявол есть хозяин всякого зла. Дьявол есть автор всякой трудности, дьявол есть автор всякого искушения на зло. Поэтому если ты задаешь себя, Господь, почему я? Ты должен говорить, разбираться не с Богом, а с дьяволом. Я вам скажу, что вы должны еще знать насчет истины. Когда дьявол задает вам такой вопрос, почему я? Он сунет это вам, чтобы вы обвиняли Бога, чтобы вы не вспомнили, что это Он поставил это вам. Видите, я вам что-то скажу. Дьявол делает человеку плохо. Дьявол бьет тебя так, или он толкает тебя, чтобы ты упал. И когда ты упадешь, он начнет тебя обвинять. Почему ты пошел туда? Вот ты уже теперь упал. Почему ты пошел? Вот ты виноват. Дьявол дает тебе болезнь, а потом он дает тебе такой вопрос. Почему я? Чтобы ты вообще его не заметил. Чтобы ты начинал обвинять Бога. Как будто это Бог дал тебе эту болезнь. Дьявол тебе дал болезнь, и он толкает тебя, чтобы обвинять Бога в этом. То Бог виноват. Вы поняли? Чтобы ты не смог справиться с ним. Потому что если ты поймешь, что всякое зло, всякая болезнь, всякие такие угнетения не идет от Бога, когда ты повернешь свое лицо на дьявола, и ты скажешь, дьявол, во имя Иисуса, я изгоняю тебя вон отсюда. Его не выгонят, чтобы ты его не дал, чтобы ты ему не дал. Потому что написано, Иаков 4:7, что против вас той дьявола, и он убежит от тебя. Вот такое истина. Поиск истину. Ты должен всегда знать истину о Боге. Что такое Бог для тебя? Ты должен знать истину о том. По-моему, Кремлинам 8:31. Что Бог не против тебя. Это есть истина Слова Божьей. Библия говорит, если Бог за нас,
to może być protiv nas. To jest Bóg tylko za ciebie. Скажи, Бог за мною. Бог за меня. Бог за меня. Бог не против меня никогда. Это есть одна из истин, которую ты должен знать. Припаясь себя с этой истиной. Чтобы не случилось, я смогу еще подойти к моему отцу. Бог есть мой отец, он не против меня. Даже если я загрешил, он помилует меня. Это есть истину, которую ты должен знать. Поэтому все, что бы ни происходило с тобой, ты знаешь, что Бог вместе с тобой ищет выход для тебя. Он ищет на каждом шагу, вместе с тобой выход, чтобы тебя вырвать с этого положения. Поэтому не обвини Бога. Я прошу тебя, не обвини Бога. Не обвини Бога. Он ищет выход для тебя, не обвини его. Это дьявол есть хозяин. Дьявол есть автор неприятностей. Дьявол есть хозяин проблем. Дьявол есть хозяин болезни. Дьявол есть того, кто дает тебе неприятности и толкает тебя, чтобы ты не обвинял Бога в этом. А ты знаешь, что Бог за тобою. Он ищет твой выход. Он ищет твое освобождение. Он ищет твое решение. Он за тобою. Он не против тебя. Если ты это будешь осознать и будешь повернуть твое лицо на дьявола, и ты будешь прогонять дьявола, то увидишь победу. Что Бог вместе с тобой прогонит этого дьявола, и он убежит от тебя. Аллилуйя. Аллилуйя. Я не буду больше остановиться. Давайте следующее оружие. Следующее оружие, 15 стих. И обувши ноги в готовность благовествовать мир. Я уже вам сказал, что первое, что вам надо делать, это знать истину. Что Бог не против вас, Он за вас. Второе, что нужно делать, это начинать говорить. Рассказывать другим о тех благостях, о тех добрых делах, о тех вещах, которые Бог делает для тебя. Аминь. Начни рассказать Богу, начни рассказать людям о том, как Бог тебя в прошлом исцелял. Слышите сюда, на меня смотрите, аллилуйя. О том, как Бог тебя вчера исцелял. О том, как Бог тебя освободил от того. О том, как тебя Бог услышал тебя тогда. Начни исповедовать твою веру. Начни рассказывать людям благую весть. Благие новости о том, что Бог делает в твоей жизни, жизни других людей, и о том, что Бог делает хорошо. Почему? Потому что вы уже знаете, что дьявол делает тебя зло, он делает тебя плохо, и он хочет, чтобы ты обвинял Бога. Но когда ты начнешь благовествовать, ты не можешь обвинять Бога, когда ты благовествуешь. Ты прославляешь его. Ты ему делаешь хорошо. Ты ему делаешь хорошо. Аллилуйя. А в это время я вам скажу, что вы делаете для дьявола. Откровение. Откровение, 11 глава, или 12 глава, 11 стих. Откровение, 12 глава, 11 стих. Слушайте, пожалуйста. Они, то есть мы с вами, победили его, дьявола, кровью агнца и словом свидетельства своего. Когда вы начнете прославлять Бога, когда вы начнете рассказывать людям о тех добрых вещах, которые Бог делал для вас вчера, в прошлом году, позавчера, позапрошлом году, о том, что Он делает вообще, о Его благостях. Вы знаете, что происходит?
Вы одерживаете таким образом настоящую победу над кем? Над дьяволом. Дьяволу это не нравится. И когда он начнет видеть, что вам плохо, а вы свидетельствуете, он оставит вас в покое. Вы должны знать истину, что Бог не против вас, во-первых, и что этот дьявол есть обвинитель и источник всякой неприятности. И во-вторых, вы должны знать, что Бог ищет вместе с вами выход. И поэтому продолжайте говорить благовествовать о тех вещей благие, которые он делает, рассказывать другим о его благости, рассказывать неверующим благовествовать, рассказывать благую весть. Это второе, то, что вам надо делать, это ваш обувь. Что значит обувь? Вы одеваетесь обувь, чтобы двигаться, правда? Когда вы говорите, благовествуете ваших неприятностей в день злой, вы уходите подальше от проблемы. Вы уходите подальше от неприятностей. Потому что вы побеждаете дьявола словом вашего свидетельства. Аллилуйя. Третье, быстренько. Аллилуйя. Третье, то, что вам надо делать в день злой. Помните, мы живем в злом мире. И проблемы приходят в жизни каждого человека. Но разница заключается в том, что некоторые готовы принять и встретить проблемы. И они устоят и преодолевают проблемы. А некоторые не готовы встретить проблемы. И они, когда проблемы приходят, проблемы налетают на них, и они падают. Но ты должен быть из тех, которые побеждают и преодолевают проблемы и неприятности. Устоит крепко и стойко, прославляя Бога и давая Ему славу и честь за Его доброту и чудес в твоей жизни. Для этого тебе надо знать истину, для этого тебе надо постоянно благовествовать. Помните, я вам сказал, что вам не надо дождать дня зла, чтобы это делать. Вы должны быть готовы каждый раз всегда свидетельствовать, всегда знать истину о том, что Бог думает о вас. И третий, 16 стих. А больше всего возьмите щит веры. Щит веры, которым вы сможете угасить все раскаленные стрелы лукавого. Когда дьявол атакует вас, Бог говорит больше всего. Возьмите щит веры. Что такое вера? Очень простая штука, дорогие мои. Вера! Это не так сложно. Вера – это когда что-то давит на тебя, а ты стоишь в вере. Невидимом. Что я не принимаю те плохие обстоятельства, те проблемы, которые обрушились на меня, я это не принимаю, я отрекаюсь от этого, и я вижу решение. Я беру то, что Бог мне дает. Я беру тот ответ на эту проблему, которую Бог мне дает. То есть, допустим, если недавно, у меня было такое свидетельство на ночной молитве, дьявол мне дал симптомы, аппендицита. Все симптомы. Врачи мне просмотрели, сказали, если бы вы были другой человек, мы бы уже оперировали вас. Но потому что вы проповедник, и вы пастор, мы думаем, что может быть, вы сможете помочь себе. Но если вы умрете, на свой счет. Я говорю, хорошо. Что я делал в это время? Я сказал, все симптомы есть, мне ужасно болит. Но я говорю, я отрекаюсь от этого. Я отказываюсь, я не верю в эти симптомы. Я не верю в этой болезни. Я верю в то, что исцеление Божье сейчас идет ко мне. Я верю в том, что Бог исцеляет меня сейчас. То есть, ты должен не принимать видимое.
Обстоятельства дьявола. И нету ножей у меня, ничего. Все прошло. Потому что есть Бог, который более силен в решении, чем проблем, которые дьявол тебе дает. Аминь. Вера не просто в словах, что вера есть определение, это как невидимое и так далее. Просто верь. Противившиеся обстоятельства. Что все возможно вместе с моим Богом. Бог не даст решение. Бог не даст отсчет. Бог не даст решение. Он не даст ответ в этом сложнейшей ситуации. Я стою на своем месте. Я не двигаюсь. Я верю в Бога крепко. Я не двигаюсь. Я верю, что Он меня избавит. Я верю, что Он меня исцелит. Я верю, что Он меня освободит. Я верю, что дьявол меня не одолеет. Я верю, что Бог меня избавит во имя Иисуса Христа. Вот в чем вера. Вера именно в этом заключается. Вера заключается в том, что ты стоишь в верности Бога. Что Бог не обманывает, что Бог не лжет, что Он тебя избавит. Что Он даст тебе спросимое. Он даст мне веру моего Бога. Как ребенок верит своей матери, как ребенок верит своему отцу. Я верю моему Отцу Небесному. Вот такое вера. То есть не двигаться с обстоятельствами, не двигаться с течениями проблем, не двигаться, когда все люди говорят, повышение цен, плохо, да не выживем, мы умрем с голода. Я не умру с голода, я дитё Божье, Бог мне даст все кушать. А ты говоришь, что ты говоришь, Бог тебе даст хлеб, а у тебя даже соли нету дома. А я знаю, что Бог мне даст. Бог, я благодарю тебя, что ты мне даст соли обманывай. Я вам скажу, до того, как последние кусочки хлеба закончатся, Бог привезет тебя грузовик с этими вещами. Вера — это не принимать то, что обстоятельства давят на тебе, не принимать то, что дьявол старается тебе дать через обман и через симптомы, а верить в Бога, просто стоять в Бога, что Бог не даст ответ и решение. Бог не даст выход там, где нет выхода. Просто вера. Просто стой твердо, я получу ответ. Я вам расскажу пример, допустим. Специалисты, есть церкви, много церквей, я это говорю по секрету, но я скажу все равно, слава Богу. Все люди мне сказали невозможно. Все мои друзья, пастора в городе, они уже по 2 года, по 3 года подавали заявление на землю, чтобы получить землю. А я сказал, мы должны получить землю в течение месяца. Это было в декабре месяца. Мы молились в это время, и постили. И мы говорили, а специалисты пришли, которые уже пробивали и уже получили землю, уже построили подобную церковь для немецкую церковь. И они сказали, мы пробивали через течение года. Они говорили, вообще-то, короче год, меньше года невозможно. Это просто порядок такой. Может быть, от силы. Если вы будете давать очень много взятки, да, может быть, через полгода. Но мы сказали, во-первых, мы не даем взятки, неверующие. Во-вторых, Бог за нас. Я уже начал говорить, если уже по закону невозможно быстрее года, что поделать. Но я знаю, что в духе я уже сказал, что в течение месяца мы должны это получить. Вот, это было в декабре, сейчас, январь, да, февраль еще не пришел. Вот, и слава Богу, вы знаете, мы молились здесь, да, позапрошлый четверг и так далее, мы даже не проповедовали. Самый большой подпись, который нужно. Без этой подписи ты не получишь ничего больше. Вот, поэтому мы не могли получить, за который мы помолились,
Бог просто дал нам эту пот. И мы получили. Вы знаете, что я даже боюсь другим пасторам сказать, потому что я не знаю, какая будет реакция. Серьезно. Поэтому я советую вам, не спешите. Не спешите разносить по городу, хорошо? Попозже. Пускай они тоже получат, тогда мы все будем радоваться. Когда мы собираемся на пасторском собрании, я говорю, что мы пишем заявление на землю. Они говорят, забыл землю, не забыл. Все мне говорили, невозможно, ты что? Я говорю, мы хотим получить это на январе. Ты знаешь, сколько нас уже лежит? Ты знаешь, сколько мы уже ходим? Ты знаешь, кто у нас ходит? Депутат, кто ходит, кто другой. Я говорю, но что такое вера? Вера говорит, но я верю Богу, что Бог сделает. Бог делает. Бог делает. Поэтому, если ты больной сегодня, верь Богу крепко, что Бог сделает. Бог даст мне мое чудо, мое исцеление во имя Иисуса. Что бы ты не нуждался, в чем бы ты не нуждался от Бога, держись его зубами. И Бог не даст, аллилуйя. Не принимай советы дьявола, не принимай советы от сатаны, не принимай советы от бесов, не принимай советы от мира, принимай то, что Слово Божье говорит. Чьим словам поверишь ты? Щит веры, вот что это значит. Поэтому написано щит веры. Щит это как то, что защищает, да? От удара, так, отражает удары, правда? Не принимай вот щит веры. Да. Очень просто. Вера есть, и наука доказывает. Просто стой на месте с Богом, Он докажет себя верным. И 17 стих. И шлем спасения возьмите. Что такое шлем спасения? Шлем или как его называется? Шлем или шлем? Шлем спасения. Шлем спасения, что это значит? Это самое дорогое, что у нас с вами. Это значит, день злой. Какая бы ни была искушение на тебя, какая бы ни была проблема, даже лучше умереть, чем потерять свое спасение. Вы знаете, шлем это то, что защищает твою голову. Правда? Если пуль удастся войти в свою голову, мозг, уже это уже смерть. Твое спасение. Даже если ты умрешь в плоти, физически, твое спасение должно быть охраняемое до конца. Ты должен охранять и защищать твое спасение до конца. Даже Библия говорит, лучше, чтобы умереть, не имея глаз, да? И попасть в Царство Божие, чем имея двумя глазами и попасть в ад. Лучше не иметь ноги, не иметь руки и попасть в Царство Божие, чем иметь руки, ноги и попасть в ад. У тебя нету ничего дороже, чем спасение, которое у тебя есть. Поэтому вот на колени стою перед вами всеми. Дорожите ваше спасение. Своей жизнью дорожите ваше спасение. Вы знаете почему? Очень просто. Потому что эта жизнь, которая у нас есть здесь, она продлится до 80, 100 лет, 120, 150. Это максимум.
Но если ты спасен, если у тебя есть спасение, если ты умрешь здесь, за крестом, то у тебя будет вечная жизнь. После вечной жизни, после миллиарда лет, ты только что начинается. Это как день первый. Поэтому что такое 100 лет? Сравнение с вечностью. Поэтому это есть твой шлем. Ты должен защищать свое спасение. Держи свое спасение как драгоценная жемчужина, которая не должна украсть у тебя ни дьявол, ни ангелы, ни Шива, что есть. Храни Иисуса в сердце. И прими решение, что тебе это не стоило, ты увидишься с Иисусом Христом лицом к лицу. Мы должны видеть Иисуса. Мы уже слишком много видели Его чуда, чтобы потом попасть на небо, и Он скажет нам: я тебя никогда не знаю, отойди от меня. Нет, небо слишком дорого, ад слишком жестокий, ад слишком плохой. То же самое человек, который умрет без Бога, пойдет туда. То есть вечность, миллиард лет, как один день, но мука и тяжелая жизнь. Кто-нибудь, может быть, кому-то было плохо когда-то здесь, на земле. Наркоманы, кумари или алкоголики, но как это, Пак-Менdes синдром, Пак-Менdes синдром, или как это, неважно, или какая-то раковые болезни, или какие-то другие болезни, вам было очень плохо. Вот. А это сравнение с адом. Это как рай, это как наслаждение. Там будет 20 миллиардов раз хуже. Не то, что рука будет болеть, каждая клетка, сколько клеток в теле, слишком много. Вот, каждая клетка будет там болеть. Будет гореть, как бы, когда-нибудь вы зажгли вашу эту руку, когда-нибудь, палец. Вот. Как будто все там, видите, что жжет, что-то горит, и вы не можете оттуда вынимать. Ну это тяжелый, это не дай Бог. А притом не только палец там будет гореть, убежать невозможно, не дай Бог. Никто сюда не должен попасть. Поэтому постарайтесь, делайте все. Вы должны держать ваше спасение. Это ваше шлем. Храните ваше спасение. Это ужасное место. Даже нельзя говорить, даже это ужасно говорить об этом. И последняя Библия говорит, что держите также Слово Божие. Амин. Держите Слово Божие. Слово Божие. Слово Божие. Который есть как это, меч духа. Что вы делаете Словом Божьим. Вы должны изучать Слово Божие, знать Слово Божие. И когда что-то идет против вас, вы посылаете Слово Божие. Допустим, кто-то сказал: ты заболел, ты болен раком. Врачи сказали ей, допустим, нашей сестре: ты умрешь, ты не выживешь, потому что лопнула это самое. А я не знал, откуда я знал, что что-то лопнуло. Она сидела сюда впереди, а я был на семя. И Бог мне показал. Пузырь какой-то. Какой-то пузырь сам болел. И мы молились. Потому что если бы она лопнула, я не была бы дома или на улице, она бы умерла даже до больницы. До того, как они дойдут до больницы. Но Бог это видел, она была в церкви. И Бог показал это. И Бог наша работа. Бог держал ее жизнь до больницы. Даже после больницы сказали, что она не выживет. Но когда врачи тебе говорят: ты не выживешь, вспомни Слово Божие. И врачи посылают Слово, их специалиста, и мира посылают свои слова, но вы должны посылать как меч Слова Божие. Псалом говорит: я буду жить, я не умру, я буду жить и прославлять Господа. Псалом говорит так. Я не умру, я буду жить и прославлять Господа.
Я буду жить и прославлять. Я буду жить и прославлять. Я буду жить и прославлять. Прими решение и посылай Слово Божие. Если у тебя есть какие-то болезни, ранами Иисуса Христа я исцелен. Пошли Слово, вот, ты посылай Слово, как меч. Ты посылай Слово Божие. Ты посылай Слово. Если ты говоришь, ты умрешь в нищете. Нет. Иисус Христос обнищался, чтобы я больше не жил в нищете, но чтобы я обогащался. Ты посылай Слово Божие. Ты посылай Слово Божие. Кто-то говорит, что, ты грешник, ты всегда будешь в грехе жить. Он говорит, что нет, я умер для греха. А жизнь, которую я теперь живу, это жизнь во Христе Иисусе. Тот, кто умер за меня, отдал свою жизнь за меня и мне дал свою жизнь. Я живу теперь его жизнью. Моя праведность, моя оправдание не от меня, но от него. Ты посылаешь Слово Божие. Слово Божие. Всякое обстоятельство, которое у тебя есть в жизни, всякие ситуации, на каждой ситуации есть Слово Божие. На каждой ситуации жизни есть Слово Божие. Возьми, что Библия говорит, и пошли дьяволу, правильно. Пошли дьяволу, пошли сатане, пошли ситуации, пошли трудности. Это есть твой меч. Ты разбиваешь. И продляешь себя дорогу, и ты проходишь через ней. Ты победы ходишь таким образом. Я пропустил что-то там. Там должен быть что-то про праведность. Броня праведность. Слава Богу. Это тоже очень важно. Броня праведность. Почему это очень важно? Потому что в твоем груди там есть сердце. Аллилуйя. Сердце очень важно, потому что голова и сердце, если меч пройдет через твое сердце, это опасно. Аминь? Это опасно. Поэтому праведность, это есть твоя броня. Аллилуйя. Что это значит? Праведность. Потому что когда дьявол атакует человека, да? Очень часто он атакует тем, то, что он знает. Твое прошлое. Твоя слабость. Он начинает тебя говорить, что ты грешник, ты не достоин, ты плохой, ты нарушил Божий закон, или ты обижал Бога, или ты огорчал Бога когда-то, ты что-то когда-то делал неплохо, ты что-то когда-то делал нехорошо. То есть он начинает тебе сказать, что у тебя нет оснований, на которые стоять перед Богом. У вас когда-то это было? Осуждение. Вот. Когда это происходит, видите, там не написано, что броня святости. Святость – это ту жизнь, которой мы живем свято. Но праведность мы получаем как дар от Бога. Поэтому, когда он начинает тебя обвинять, вот да, я такой грешник, но слава Богу, что Бог мне дает праведность не по моим делам. Аллилуйя. Он просто сам решил мне дать праведность. И он собрал мои грехи и дал мне свою праведность. Я имею праведность. Праведное стоять перед Богом. Праведность. Что это обозначает? Праведно стоять перед Богом. Я праведно стою перед Богом благодаря Иисусу. Если он не праведный, тогда я не праведный. Но он был праведником, он взял мои, а я был грешником, он взял мои все грехи, он нанес на себе и мне дал свою праведность. Это написано в Исайя 54:17. Там написано их оправдание от меня. Что ты уже скажешь, что теперь уже скажешь дьявол? Ничего. Моя праведность не от меня, от него. Подраться с ним, если ты хочешь. Ты не можешь с ним подраться, уже поздно. Он дрался, тогда он побил тебя. Аллилуйя. И дал мне эту праведность. Старое послание Коринфянам 5:21 говорил, что он, не знавший греха, сделался грешником, чтобы я получил его праведность. Я уже имел праведность. А ничего не поделаешь об этом. Я праведно стою перед Богом. Аллилуйя. Аллилуйя. Это я твоя броня. Ты в защите, дорогой мой. Поэтому каждый день вашей жизни будьте уверены, что вы ходите в истине, что Бог за вами. Он не против вас. Аллилуйя. Это не он дает вам проблем. Это дьявол. Он тот, который вместе с вами ищет решение.
на всякие проблемы. Когда дьявол начинает обвинять вас, что все равно ты не выберешь отсюда. Нет, мое оправдание не от меня. Да, я грешный, я не спорю. Но он-то собрал мои грехи. Аллилуйя. Да, мне свою праведность. Я праведный сейчас перед Богом. Это во-вторых. Третий, ты скажешь ему, что я начинал, я помню, что Бог хорошо. Он послал своего сына. Умер за меня. Он любит меня, он не против меня. Аллилуйя. Позавчера он меня исцелил от головной боли. Вчера, в прошлом году он мне дал что кушать. So я начну благовествовать. Это не твой обувь. Когда ты благовествуешь, ты рассказываешь о благости Божьей, ты оставляешь, он тебя опускаешь, потому что словом твоего свидетельства ты побеждаешь его. А ты ходишь обувью, то есть благовестие, ты ходишь с проблемами, с неприятностями, со всякой гадости. Аллилуйя! Слава Богу! Аллилуйя! А потом там что следующее? Меч вера. И когда он говорит, что я принесу тебе болезнь, я принесу тебе неприятности с мужем, с женой, все будут против тебя, это, а я знаю, что мой Бог даст мне победу во всех ситуациях. Я знаю, что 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 я знаю! Бог, давай сюда! Аллилуйя! Он давай сюда! А потом ты должен знать, что как бы неплохо не было, дьяволу не удастся тебе увести от Бога. Потому что ты имеешь шлем спасения. Ты охраняешь твое спасение, ты знаешь, что самое дорогое, что у тебя есть, это твое спасение. Я все равно буду ходить в церковь. Гоните меня, бьете меня, ругайте меня, но наказывайте меня, я все равно буду ходить в церковь. Это есть самое дорогое вещь, что у меня есть. Аллилуйя. А потом ты начнешь браться Слово Божьему. Это Библия говорит, что это есть меч духовный. Слово Божье. Возьми обетование из Библии. Возьми слово, то, что он говорит о вашей ситуации. Начни цитировать это. Когда ты встаешь утром, ты говоришь: Господь, я благодарю Тебя за сегодня, что Твоя защита надо мною. Я благодарю Тебя за сегодня, что кровь Иисуса была пролита за меня. И эта кровь сейчас покрывает меня. Она защищает меня от всякого нападения дьявола на сегодня. Я защищен. Я имею Божью мудрость сегодня. Я имею Твою праведность сегодня. Я защищен от греха сегодня. Я защищен от неприятности сегодня. Я защищен от нападки, от нападения ада сегодня. Сегодня я успешный. Сегодня я буду процветать сегодня. Сегодня я буду ходить в победе. Сегодня я буду благословением для других людей. Сегодня Бог будет говорить через мои уста. О, в моей жизни сегодня моя семья будет счастливая. Ничего плохое не приблизится к моей жене, к моему ребенку и к моей семье. Сегодня мы будем наполнены радостью Божьей. Говорит Слово Божье, каждый день, когда ты встаешь, я буду радостный сегодня. О, радость Божья наполняет мое сердце. Мир Господний охватывает мою жизнь. Аллилуйя. Праведность Божья окружает меня. Я хожу в победе сегодня. Я имею Божий ум сегодня. Божье разумение. Божья мудрость. Аллилуйя. Каждый день, когда ты стоишь, когда ты ходишь в метро, на трамвае, на машине, где бы ты ни был, цитируй Библию. Цитируй Библию. Цитируй все то, что Бог делает для тебя, то, что Он обещает тебе. Не забудь о Его благодеянии, говорит Господь. Не забудь о Его обетовании. Не забудь о